Ирина я хочу, Чем занимаешься? Привет, пишу. пишу, Вчера тоже готовилась к урокам и опять попала на свои любимые выражения. Интересно задумалась сразу, как наши молодые специалисты смогут говорить и трактовать по-своему э, так, как мы. С высоты немножко... нашего класса. А вот и молодые специалисты. Добро а вот и специалисты. Доброе утро. Да. Девочки, мы как раз разговаривали о том, что очень много существует художественных выражений, великих людей, афоризмов, которые выражения и практически следуем этому принципу. Но с высоты нашего уже 30 лет стажа, вот, нам интересно, как вы трактуете это выражение. Вот смотрите, первое выражение, которое я нашла, на каждый год нужно идти, как на новый праздник. Ну, я думаю, что каждый праздник, он своеобразный, поэтому каждый урок должен так, так же то есть каким-то чем да, чем чем другим чем-то с чем то новым часом. Они не должны быть одинаковые а все. однообразные. То да, есть пускай это маленький какой-то да. праздник, но это да, маленький это праздник. праздник. Катерина Андреевна, согласны? Да, согласна, потому что когда учитель приходит на урок, он что-то готовит новое, он собирается, так же самое, как человек идет на день рождения. Каждому человеку он ходит на день согласна. рождения по-разному в разной э, одежде, с разным настроением. Ну понятно, я в принципе согласна, потому что мы уже проработали много, у нас своя трактовка, у нас свои же праздники немножко, ну а практически у нас одно и то же, мы с вами думаем об одном. Есть еще одно выражение, вот я хотела, чтобы вы мне тоже его сказали, может быть, какие-то новые мотивы вы услышали. Ну это прежде всего, лучше иногда падать, чем никогда не летать. Вот вы знаете, какая произошло совпадение? очень красивое стихотворение по этому поводу. Я хочу вам его прочитать. Расправим мы крылья, и полетим туда, где уже свободно гуляет душа, где живет мировая душа, мечтая, вздыхая и просто любя. Мы одном полетим к ней туда. И будем любить, любить, мечтать и летать, а значит и жить. И не совершать что можно упасть, а все же упав, мы в одном и снова в побою мы выспустлимимся. И будем мечтать, и вздыхать, и любить. А ведь иначе мы просто не можем жить, ни мечтать, ни вздыхать, ни летать, ни любить. Ну, новости, которые мне немножко созвучны, когда ты еще молод, то есть, наверное, была уже немножко старше, у нас нашла словарь Заритова-Четверстова, как он говорил, нужно идти, падать, спотыкаться, все равно идти, находить силы, то есть, какой-то определенной задаче, цели, но уже когда сил не будет, ну, тогда уже совсем другие проблемы решают. Вы знаете, мы проработали уже с Валентиной Николаевной много, да? И у нас есть несколько советов для вас. Ну что, Вильян Николаевич, скажи, да, не считайте школу, недостойным местом, примените свои способностей. Не зацикливайтесь на учительстве. Ездите, играйте на гитаре, танцуйте, играйте в шахматы. Только тогда вы будете интересны своему детям. Найдите себя, найдите своего свой и ваших мужеств. И самое главное, дружите с юмором. Это мне всю жизнь помогало смешного, и не бойтесь казаться смешными. Спасибо. И заходите в класс, да, всегда с улыбкой, а если как помните, что и, и, и еще, никогда не меняйте себя, будьте самим собой в школе, на работе, я имею в виду, в троллейбусе, на улице, в супермаркете. Потому что дети всегда увидят притворство. Ну все, перемен, наверное, сейчас закончится. Что по -моему? Спасибо. Спасибо.